Ее зовут чахотная трава. Произрастает в основном в Европе. Но говорит досужая молва, что и у нас растет он. При хвороме поможет вам и рано залечить. Умеет он недаром ахиллесом, открыт давненько. К нам из мифов нить здесь тянется, как будто в старых пьесах. Цветы его приятные на глаз. И у меня среди других растений на даче есть, сейчас цветут как раз. Игра с ветром, в игры светотенями.